Приступы кашля на сердце никак не влияют, абсолютно. А вот хронический обструктивный бронхит, бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких и так далее влияет. Нелеченая там или некомпенсированная и так далее. А то, что вы кашляете, это никаким образом на сердце не влияет. Просто человек может кашлять, и у него из-за этого в грудной клетке могут быть болезненные ощущения, и что вы сделали такой вывод, то, что это как-то негативно влияет. Но на сердце это негативно не влияет. То есть или у человека, с другой стороны, если зайти, то есть у человека есть астматическая болезнь, там, обструктивная, вернее, болезнь легких, часто использование быстродействующих препаратов из серии там сальбутамола, беродуала, это тоже может негативно влиять на сердце. Так что нужно получать базисную терапию.